Vishnupada Paramahamsa Parivrajakacharya Stotra Shantsi Shimad Tridandi Goswami Abhay Chanaravinda Bhaktivedanta Swami Shiva Prabhupada Ki Jai Vishnupada Paramahamsa Parivrajakacharya Stotra Shantsi Shimad Tridandi Goswami Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada Ki Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki Asnavati Acharya Iskon Vitir Srila Prabhupada Ki Namacharya Srila Haridas Thakur Ki Shri Rup Sanatan Bhakta Raghunath Shri Bhaudas Raghunath Sadhu Goswami Prabhugana Ki Prem se kaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaur Bhakta Vrinda Ki Shri Shri Radha Krishna Gopi Gopinath Shyama Kunda Radha Kunda Ji Govardhana Ki Shri Mathura Vrindavan Dhama Ki Shri Mayapur Navadvip Dhama Ki Shri Jagannath Puri Kshetra Ki Shri Jagannath Baladev Subhadra Ki Tulasidev Bhaktidev Ki Gangamai Yamunamai Ki Nithai Gaur Premanande Бриханга издания и распространению их Шрила Грандара Шримад Бхагаватам Ки Акшая Трития Махамахотсава Ки Шри Чандана Ятра Махамахотсава Ки Шри Парашурам Авирбхав Титхи Ки. Вся слава собравшимся преданным, вся слава собравшимся преданным, вся слава собравшимся преданным. Джая Шри Шри Гуру Гауранга Джая Шрила Прабхупада. Лотосный стоп духовного учителя, единственный путь обретения чистого преданного служения. Я с благодарением склоняюсь к лотосным словам. Только по милости духовного учителя мы можем пересечь океан материального существования и обрести милость Кришны. Единственное, чего я хочу, это чтобы наставления, исходящие из лотосных уст духовного учителя, очистили мое сознание. Привязанность к лотосным стопам духовного учителя – лучший способ достижения духовного совершенства. По его милости исполняются все желания. Он вернул мне зрение и вложил в мое сердце трансцендентное знание, и потому он мой господин из жизни в жизнь. Он изучает экстатическую прему и рассеивает прах невежества. Ведические писания воспевают его возвышенные качества. О, духовный учитель! О, океан милости и друг падших душ! Ты наставник и господин преданных! О, господин! Будь милостив ко мне и позволь мне укрыться в постели твоих лотосных стоп! Пусть слава тебе разнесется по всей окрестности! Господи.